Здравствуйте, дорогие друзья! Мы продолжаем записывать видео, в которых я рассказываю, как научиться ремонтировать стиральные машинки. И сегодня у нас очередной урок. Сегодня я буду рассказывать о том, как мы разбираем стиральную машинку. Это делается на самом деле очень просто. Такие модели, такие фирмы, как LG, Samsung, Bosch, они разбираются практически одинаково. То есть сам процесс, он практически одинаковый. То есть, можно сказать, одни и те же действия во всех этих моделях стиральных машинок выполняются одинаково. Итак, значит, вот стиральная машинка Samsung, и мы сейчас ее будем разбирать. И разборка всегда начинается со снятия крышки, вот этой вот верхней крышки. Значит, здесь обычно два болтика у нас. Мы их выкручиваем. Крышка сдвигается назад и убирается. Далее вытаскиваем кювету. Здесь вот есть такой кнопочка такая, мы на нее нажимаем и вытаскиваем. Дальше мы должны снять вот этот вот модуль управления. Здесь он крепится обычно двумя или тремя болтиками в районе вот этой вот кюветы. В данном случае здесь два болтика, и мы их выкручиваем. Иногда бывает один болтик сбоку. В данном случае здесь есть болтик. Он маленький такой. Вот, теперь мы должны ее убрать. Здесь вот такие защелочки бывают. Ну вот, в данном случае все очень легко у нас отсоединилось. Значит, когда мы разбираем машинку, можно вот этот модуль отсоединять от платы, да, то есть вот здесь вот все вытащить. А можно, если провода позволяют, просто его там сбоку как-то вот отпустить, да, или закинуть сюда, как вам просто будет удобно. Вот смотрите, дальше что у нас здесь? Здесь дальше вот тоже такие вот болтики есть, и внизу тоже есть болтики. Значит, чтобы добраться до нижних болтиков, надо убрать вот эту панель. Она убирается легко. Здесь такие защелочки. Отверткой просто одеваем. Все. И дальше откручиваем их. Здесь могут быть 2, 3 или 4 болтика снизу. Вот здесь много закрутили. Здесь их 4. Выкручиваем их по очереди. Иногда, если машинка стоит где-нибудь в сыром помещении, они очень плохо выкручиваются, приходится прилагать усилия. И последний.
Теперь, как мы видим, манжета, она соединена с передней панелью, и она крепится на специальную такую как бы проволочку с пружинкой. И нам нужно найти, где эта пружинка. Вот я ее нашел, вот так вот поддеваю отверточкой, и вот эту вот проволочку я вытаскиваю. Вот она с пружиночкой. Вот теперь мы освобождаем манжету от панели. Теперь, значит, у нас здесь стоит УБЛ, да, устройство блокировки люка. Значит, мы снимаем панель. И вот здесь вот мы видим у нас УБЛ-ка. Она здесь значит, подсоединена. И нам нужно здесь отсоединить вот эти вот проводочки все, которые тут есть. Вот, чтобы нам освободить от вот эту панель от стиральной машинки. И чтобы ничего не перепутать здесь нужно все сфотографировать, да, допустим, если вот такой вот замок, то его лучше сфотографировать. Если просто фишка одна, да, вы ее просто выдергиваете, и там потом будет ее подсоединить легко, потому что ну, не перепутаешь, там есть ключи, но вот у этого замка нету ключей здесь. Раз, два, три, 4. Их надо вот как бы не перепутать, зная, куда какой идет проводок. Я не буду отсоединять, я просто так в сторонку поставлю. Итак, мы с вами видим теперь, значит, что у нас здесь, да? Здесь у нас два противовеса. Они легко откручиваются вот с помощью вот здесь на 2 болтах и здесь вот один. Вот. Все это выкручиваем и снимаем противовесы. Потом снимаем вот эту вот панель всю полностью. Вот здесь вот на болтиках она прикручена. Мы их откручиваем. И есть еще сверху 2 болтика. Ну, они как бы для того, чтобы крышка держалась. Они для этого. Их тоже, они такие большие. Мы их тоже снимаем. Выкручиваем. И вот теперь еще вот один, который держит состав. Мы его тоже выкручиваем. Все. Вот. И вот это можно все так раз и завернуть. Значит, мы снимаем вот эти противовесы. И вот этот противовес тоже, он крепится тоже с помощью 2 болтов. Вот тут один и здесь один. Потом у нас есть несколько шлангов. Вот первый шланг. Мы его отсоединяем здесь. Вот этого шланга может не быть, да. Ну, если есть, тоже отсоединяем.
И вот эту вот кювету мы назад просто запрокидываем. И все, можно ее как-то закрепить, чтобы она не мешала. И последний шланг, это вот здесь камера давления. Значит, саму камеру давления можно не снимать. В основном вот здесь вот шланчик подходит к камере давления и снимаются здесь. Но в данном случае здесь нету как бы подсоединения. Можно в принципе и вот тут вот здесь хомутик стоит. Его отсоединить, болтик открутить, и все освобождается. И у нас остаются только вот амортизаторы и пружины. Значит, амортизаторы, вот здесь вот отверстие есть. Они крепятся вот здесь вот болты есть, болтики. Их откручиваете. Вот. И с той стороны. Иногда они крепятся на таких как бы защелках пластмассовых. У них стопор с той стороны есть. Просто на стопор нажимаешь и вытягиваешь защелку. Вот. И освобождается вот этот амортизатор. Значит, смотрите, здесь вот есть 4 пружины. Вот. Бывает 2 пружины, то есть по одной пружине с каждой стороны. Вот если 4 пружины, они в некоторых моделях Samsung бывают одинакового размера, а в некоторых разного. Допустим, вот здесь вот спереди покороче, сзади подлиннее или наоборот. В основном они по цвету. Вот, допустим, здесь, по-моему, синим цветом немножко покрашены они. Вот, а здесь должна быть красным. Если вот это есть, то важно не перепутать, когда вы будете собирать машинку. Иначе она у вас будет неправильно работать. Она будет там, допустим, стучать или трястись. Вот, важно потом их в том же порядке установить. Вот здесь вот на пружинках есть такие пластмассовые прокладочки. Их не нужно терять. Вот вы когда будете убирать, нужно, чтобы они не потерялись, чтобы потом обратно все так же поставить. Потом, там, значит, у нас мотор. Так как заднего люка нету, мы будем вытаскивать бак вместе с мотором. Для этого, когда вы уберете вот здесь вот этот противовес, там будет просто фишка. Вы вытащите вот эти проводочки из них, там есть фишка и на массу один проводок. И все. И потом берем, снимаем с пружин, и бак он уже будет легкий. Здесь этого противовеса не будет, здесь тоже не будет. Вот. Останется только один двигатель. И все это вот вытаскиваете. И дальше вы будете менять подшипники. Да, допустим, для чего разборка? Разборка, она нужна в основном для того, чтобы поменять подшипники. Как менять подшипники? Есть другие видео, где уже отдельно бак. И там меняются подшипники на разных моделях стиральных машинок. Значит, собираем точно так же. Сначала мы на бак устанавливаем мотор. На мотор одеваем, значит, ремень и на шкив. Вот. И потом, значит, заводим. Также подцепляем на пружинки. Вот. Снова закручиваем амортизаторы. Все, у нас как бы вот бак стоит. Потом противовесы ставим все. Подсоединяем трубочки обязательно все. Вот эту трубочку я часто бывает забываю. Вот, обязательно проверяйте. Еще я забыл. Вот здесь вот у нас еще один патрубок идет от бака. Вот здесь обыкновенный хомутик. Не вот здесь вот лучше снимать его, а вот тут вот, где он подходит к помпе. Вот здесь вот хомутик снимаете, вот этот вот, и вместе вот с этим патрубком бак уносите. Вот. Значит, его тоже, когда мы уже собираем, подсоединяем сюда.
Значит, раз, два, три и четыре вот этих вот трубочки мы должны обратно подсоединить, вот, чтобы вода нигде у нас не текла. Вот. И потом дальше вот эту вот конструкцию мы ставим обратно, да, вот, все прикручиваем на место и ставим на место панель. Таким образом происходит разборка, да. Вот здесь, как видите, все вот эти вот легко все подсоединяется. Здесь вот тоже иногда бывает хомут какой-нибудь. Вот. Все ставится на место. Так что трудностей никаких не составит. Здесь там не надо куда-то там лезть, какие-то специальные приспособления или ключи какие-то использовать. Все практически вот одной отверткой. Единственное, у стиральных машинок Bosch, там у них звездочки. То есть вот эти вот головки, да, со звездочками. Там вот их нужно будет использовать. Вот. А вот в Samsung, в LG просто вот обыкновенная отвертка и ключи, да, вот головки там, на 10, на 13. Вот. Естественно, отсоединяем тоже TEN, вот, чтобы вот эти все провода нам не мешались. Здесь вот есть специальные как бы удерживающие проволочки. Иногда хомуты стоят. Мы тоже должны их все отсоединить, чтобы у нас бак полностью был свободен. И потом, когда собираем, мы обратно все это ставим на место тоже, чтобы потом провода не болтались, не перетирались и не было у клиента никаких проблем. Вот. В общем-то, вот по разборке все. Как видите, это очень просто, нет ничего сложного. Просто вот самое основное, когда вы снимете вот эту вот переднюю панель, у вас все здесь уже будет видно, где что открутить и где что отсоединить. И потом в том же порядке нужно будет собрать. На этом все. Желаю вам удачи.